Телеканал ТЕТ розпочав чемпіонат з шопінгу. П'ять тижнів 20 учасниць, які пройшли строгий кастинг, будуть доводити своє право на участь в чемпіонаті. Щотижня чотири суперниці змагатимуться між собою у кого з них кращий смак. Таким чином будуть визначені 5 переможниць, які зустрінуться у фіналі чемпіонату. В боротьбі за звання, богиня шопінгу переможниця сезону. З точки зору стилю, оцінювати смак учасниць буде наш постійний фешн-експерт Данило Грачов. А також висловлювати виключно чоловічу думку щодо жіночого вигляду, будуть члени клубу завидних наречених України: телеведучий Андрій Джеджула, спортсмен Сергій Конюшок і співак Володимир Дантес. Отже, чемпіонат стартував. Змагання цього тижня розпочинають перші чотири учасниці: Настя, 26 років, директор ювелірного магазину. Оксана, 28 років, б'юті редактор. Наталя 29 років модель. Софія 25 років помічник дизайнера. І перед тим як розпочати шопінг-марафон, дівчата вирушають на зустріч зі своїми конкурентками. А ти чим займаєшся? Я займаюся ну, немножко фешеном там індустрії такою. Модно. Девочка, мені кажется, роботи в каком-то офісі, от на перший взгляд. Я і стилістом вот, и сейчас. Я работаю, ну, помогаю там дизайнерам. Mm, значит, да, ты наш сейчас... самый большой конкурент. Да. Я тоже, наверное, не думала, что она имеет какое-то отношение к фэшн-сегменту, но когда начала говорить, это стало видно сразу. А кто-нибудь слышал, кто стал новым лицом Гуччи сейчас? Кто? Это вот принцесса Козираги, надо следить за ней. Она будет сейчас лицом Гуччи. Ну, это такая вот, мне кажется, цикличность то входят в моду какие-то селебрити, да, которые лица, то входят в моду какие-то фрики, вот вроде зомби боя или. А Линза черная у тебя, да? Ну, то есть в моде, да. Привет. Если бы линзы были, допустим, зеркальные, я бы удивлена была больше. А черные линзы я видела я. Девчонки, а скажите, вот вы когда заходите в какое-то помещение и там есть другие девушки, вот вы на, на них и досмотрите, вы сразу же воспринимаете их с, с оценкой какой-то с точки зрения конкуренции. а Лучше она а хуже, а что у нее где? Или так комфортно, легко? Но я больше, наверное, комфортно и легко. Ну, вот мы сегодня встретились. У вас какие ощущения внутри? Мне нельзя сказать, что ты, допустим, мне яркий пример конкуренции другой вкус, другой стиль, допустим. Да, и ты три раза посмотрела мне на грудь. Я считаю Софию своим основным конкурентом. Я думаю, что она очень хорошо оденется. Как ни крути, мы все равно конкурентки получаемся в этой передаче. Поэтому... Да, и я, кстати, планирую выиграть. Вот так. Когда я открыто заявила о том, что я собираюсь победить, мне было очень интересно посмотреть на реакцию девочек. Я всегда победитель. А тут кто-то сказал заранее, что он уже победитель. Но мне отреагировали достаточно ровно, хотя э, Оксана немножечко, конечно, сжала зубы в этот момент. У всех участниц программы «Богиня Шопингу абсолютно ревни умовы участия в чемпионате. 2000 гривен, 4 часа и каждый раз новое задание. Этого тижня девочки Та повинні підібрати образ на перше побачення. Нагадаємо, що вчора на шопінг ходила Настя. Вона купила білі штани та напівпрозору блузу, яка закриває декольте. Дівчина витратила на свій образ 1980 гривень. Конкурентки оцінили її старання в 21 бал. Сьогодні вівторок, і це означає, що прийшов час наступної учасниці прийняти естафету. Я буду підбирати собі ну, наряд такий універсальний. Я би сходила на художній виставку. А потом mm -hmm. я бы пошла в кафе. Но... Сначала посмотрела бы, любит ли он искусство, продвинуть ли он. Ну да. Тест-драйв. да. Ну что, девчонки, я пошла. Какие идеи у тебя? Ну, самые разные. Я не знаю, что бы она могла выбрать в магазине, потому что то, в чем она была одета, мне абсолютно не понравилось. Удиви нас. Удивить вас я постараюсь. Да, Удачи. Я не заявляла о своей победе, но... А вдруг? Я думаю, она будет э, в длинной юбке. Скорее всего, может быть, гофре. А мне кажется, это будет какой-то... Колгот. Я не уверена о э, победе Софии. Наверное, я бы дала преимущество другой девушке. Сегодня вторник, а это означает, что пришел час другой участницы принять эстафету. Софія Мілано, 25 років, помічник дизайнера. Ще кілька років тому дівчина важила 87 кілограмів і про красиві сукні могла лише мріяти. Але любов до одягу змусила Софію схуднути на 23 кілограми. Тепер її гардероб нараховує не лише десятки спідничок міні, але й 150 пар взуття. Ну свою історію життя не буду розказувати. До 18 років Я завжди була в одному розмірі. Потім я дуже сильно заболіла. И очень сильно поправилась. У меня был, конечно, шок. Развелось во мне очень много комплексов. Я не чувствовала себя тем, кем я была ранее. Я привыкла, что всегда я была красавицей. А тут я выхожу, я не красавица. Так, давайте я успокою девушку. На самом деле мне нравятся девушки в теле. Не заморачивайтесь на сумасшедших диетах и так далее, и так далее. Даже не знаю с чего начать. У меня все какое-то яркое, интересное, у всего, почти у каждой вещи есть история. Есть у меня платьице. От бабушки. Приятно, что внучка так заботится о вещах своей бабушки. Это платье, которое она шила сама себе на заказ. Платье бабушки выглядит действительно хорошо, во всяком случае, ну вот, на вешалке. Очень красивый кардиган. Это от дедушки, я все понял. Мне привезли его на заказ из Милана. Некоторым этот стиль вообще не по вкусу. Мне хочется сразу пригласить ее на съемки какого-нибудь исторического фильма и сразу со своим костюмом. Отличный кардиган и отлично, я думаю, подойдет для Валерия Леонтьева. Или даже, кстати, не Леонтьеву, а Пескову, как пародия на Леонтьева. Вот. Оно очень старое, я даже не могу вспомнить, сколько ему лет. И если посмотрите, здесь еще очень-очень старый лейбл. Вот очень старый. Очень классное платье. Это платье такая классика на все времена. Единственное, что не под эту обувь, не эти туфли однозначно. А так все замечательно. Черное платье так обычно празднуют девушки, кому исполнилось 30 лет. Это юбилей. Я чувствую себя скотиной, ну простите меня. Я знаю, что сейчас очень модное платье Гервер-Лежер. И в нем есть свое преимущество, это вот эта молния во всю длину. Но для меня, честно говоря, молния на попе это очень вызывающе, она провоцирует. В нашей тусовке сейчас все от мала до велики одевают эти платья в резинку. Я бы, наверное, все-таки пока что спрятал его в шкаф и не носил бы. А вот, может быть, через какое-то время эта мода опять вернется, потому что, ну, уж сильно заездили этот тренд. Ну, около года назад я похудела. Во все я влезла, я просто была в восторге. И я не стыжусь, да, что такая проблема была в моей жизни. Я тут стараюсь там свои 4 килограмма лишних за зиму наеденных скинуть. И то тяжко, но 23 это неимоверно просто. Есть две вечерних сумки, которые я редко куда одеваю, потому что они реальная диска. Есть мега туфли, я их обожаю. Они из настоящей крокодиловой кожи с красной подошвой. Но это не крестьян Лабутен, как все сейчас у нас любят. Красная подошва – это э, не патент Лабутена и не изобретение Лабутена. Красную подошву мы видели и в исторических костюмах, и во, времена, во времена Марии Антуанетты. Там и в Сен-Лоран использовал красную подошву. Вот такие вот у меня есть классные ботильоны. Ботильоны – это что-то на пол, пол сапога, типа, или как? Увидела их уже возле кассы. И встретилась взглядом с афроамериканкой, которая тоже нацелилась именно на них. Реально лучше бы афроамериканка их купила. Тут она тупо выиграла бой, но проиграла войну. Ну что, на шопинг? А София может быть разной. Она может быть и молодежной, и хиповой, и элегантной, и умной, и заумной где-то местами. Я привыкла ездить за границу, и большая часть вещей у меня куплена именно там. Я очень люблю скидки за границей. И для меня там 4 часа очень мало, потому что я не успеваю обойти даже те магазины, которые я ставлю себе в план. Что касается этих условий здесь, я не уверена, что я вообще успею хоть что-нибудь себе подобрать. Софія хизувалася, що весь одяг переважно купує в Сполучених Штатах Америки, але умови програми богиня шопінгу однаково суворі для всіх: дві тисячі гривень, чотири години і обмежений вибір магазинів. Подивимось, як Софія впорається. Отже, час пішов. Шопінг розпочато. Ну, я думаю, що стоїть навірно на час нової колекції. потому что все-таки весна, и хочется чего-то теплого, романтичного. Хочется на первое свидание показать себя во всей красе, но также ставить какую-то загадку, чтобы было второе свидание. Вот замечательный змеиный принт, конечно, но он уже отходит, потому что... Все мировые дизайнеры его использовали еще в осенней коллекции. Змеиные принты, когда они пришли, они сразу для меня отошли. Поэтому не носите никогда. Змеи так в жизни хватает. Нету ни романтики, ни загадки. Такая классика, какая-то офисная классика. Когда я видела Софи, э, я подумала, что это такая там помощница, там какие-то бумаги там смотрят, не знаю. Думала, что это просто сотрудник. Может быть, мне, конечно, в красном красиво, но точно не, не в этом платье, я думаю. Это не красный, детка, молодец, не, не, не бери его. Это не красный. Такой кричащий последний шанс. Возьмите меня. я на нам это жлобство. Хочется какой-то обтягивающий силуэт, мне кажется, чтобы ну, показать все достоинства и скрыть все недостатки. Держись! Андрей, держись! Я не знаю, как ей корректно сказать, что ее в обтягивающую жопу нельзя запихивать. Наверное, у меня завышенная самооценка. Я считаю, что во мне очень много достоинств. Не уловила, что там у нее есть внутри. Вот. Maybe. Может быть, стоит попробовать что-нибудь шелковое? Ну, пожалуйста, все, что вы хотите посмотреть, все перед вами. Если Як, полностью женщина вдянена в червоне, это надто риско и вызывающе для меня, и это промовляє про то, что женщина вызывает тебя на двобій. Ей она не идет, она очень сильно полнит. Эти вещи не сочетаются. Платье с горизонтальными полосами, оно режет фигуру. Образ катастрофичен и нам не подходит. Тем более для первого свидания. Боже мой, вы такая красивая девушка. Ну, что вас тянет к таким вещам, которые отталкивают вот от вас моментально? О, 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 все, это точно не мой размер. Вот платье в стиле 60-х. А Я видела когда-то на фотографиях у своей бабушки, она была страшной модницей. Я видела на фотографиях у своей бабушки, не надо говорить, блин, это, это плохая реклама магазина, сейчас же никто не, не купит это платье. Черное с белым платьем. Я бы хотела попробовать, я не уверена, что в моей фигуре будет красиво, но раз это модно в этой стране, нужно следовать этим тенденциям, а то поймут меня как-нибудь не так. Нет, ну в этом я даже из примерочной не выйду. Жаль, что София неправильный размер выбрала. Если бы подобрала бы верно размер, мне кажется, была бы отличная базовая вещь для прекрасного образа. Я знаю, как не тратить деньги. Но, скажем так, не то, чтобы совсем мог не тратить, но чтобы не потратить лишнего или постараться вложиться в эту сумму. У меня есть камушек, с которым я хожу. Камушек в почках? Какой? Песочком выйдем, пьем санчика. Для меня является каким-то определенным талисманом. Я с собой тоже мне пару камушков есть. А здесь он просто не разрешает мне тратить мою благоприятную энергетику и мои честно заработанные деньги, вкладывать их, скажем, вот в такой вот кошмар, в который можно, в принципе, влюбиться, если посмотреть на эту вот чудную девушку в этих лимонных брюках, она просто шикарна. Но ведь она килограмм 40, и ей, может быть, идет этот свитер, а меня он будет делать бабушкой просто у проселочной дороги. Ей, конечно, надо поработать с фигурой. Возможно, у нее широкая кость, я не знаю, не приглядывалась. Но она крупноватая такая девочка. Очень понравился вот этот вот белый жакет, он такой классический. Я думаю, что его можно использовать вообще в любой интерпретации, как под брюки, под юбку. Мне вообще кажется, сюда штаны другие нужны и обувь. Вверх нормальный, они а мы да. Я подобрала коралловый акцент к этому комплекту. Это все телесное. Здесь вот тоже коралловый, здесь коралловый. подстреленный жакет, подстреленная майка. Их нужно удлинить сантиметров на 10 как минимум, для того, чтобы это был современный ультрамодный лук. А пока что это выглядит, ну так, очень по-сельски. София так захопилась жертвливыми образами, что совсем забыла про час. Залишилось 2 часа и 45 хвилин, а она даже приблизно не визначилась из образом, який має обирати на перше побачення. Ні одна одежда мене не вдохновила. Я надеюсь, что в этом магазине хоть что-нибудь я подберу интересное. Я буду смотреть все, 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 все. Я буду просто брать то, что мне нравится, и просто буду его мерить, потому что реально у нас нет времени. Ой, София и ее мужчина. Боже, так тяжело, мне кажется. Для меня очень важно, чтобы мужчина был умный. Э -э, ум, интеллект и чувство юмора это самое важное. Ну, еще щедрость, конечно, без этого, ну куда мы... Я хочу сказать, что пока... Моя дорогая, с твоим вкусом мужчина должен быть жмотом. Он это делает для тебя, для твоего же блага. Потому что если мужчина жмут, с ним просто неинтересно. Блин, она говорит, если мужчина жмут, с ним неинтересно. У тебя камень для этого есть, который не дает тебе потратить деньги. Ты определись либо камень, либо мужчина не жмут тонкая игра я могу проявить наивность в какой-нибудь одежде возможно вот в каких-нибудь таких юбочках э, кружевах опять-таки в каком-нибудь романтичном цвете я думаю что можно что стоит попробовать что-нибудь вот с этим ого <звы> <У -ху! звы> я бы сказала у меня есть такая сексуальная мечта. Я хочу, чтобы девушка пришла ко мне в костюме школьницы. Обязательно банты, гольфы до колена. Вот. Но я не подозревал, что это будет именно так. Как он сидит? Шикарно на мне. Однако у меня так одевались учительницы по английскому языку. Она три раза рожала, но при этом она считала себя девчушкой и пыталась одеваться так, эй, весело под нас, под 16-15-летних ребят и девчонок примерно вот что-то в таком духе я на ней представляла. Соне нужны совершенно другие вещи. Это все-таки такая более хипстерская тематика для совершенно других людей. Я даже не представляю, кто может это одеть. Это реально, реальная классика американского промбала для неудачницы. А я представляю, кто может это надеть. Например, Камалия или Катя Бужинская. Мне кажется, вещь очень в их стиле. Правда, не хватает килограмма два страз, а так, в общем-то, я думаю, им подойдет. Потому что его оденет, ну, я не знаю. Обязательно девочка невысокого роста, полноватая. Девчонки, никогда не одевайте этот ужасный розовый цвет. Вот, пожалуйста, мешок. Но если у вас есть, что нужно скрыть, прекрасно. На первое свидание, вот, мне, конечно, нечего скрывать. Все нормально. Но если вам нужно что-то скрыть, пожалуйста. София выглядит, как э, Вагит на Платится Аляла Пугачева. Это она, наверное, решила пошутить. Так, стоять. Я назвал вещи своими именами. По-моему, из всех девушек. При этом она такая мила, очаровательная, все дела. Но у нее чувство вкуса самое атрофированное. Давайте такое платье померяем, а? Она, наверное, решила пошутить. Выбор в это платье. Реально? Вы видели? Это вообще... Ведучая Василия. Например. Або якоїсь там церемонії. Соня в цьому платі схожа на. Ну, так не нельзя говорити на шкаф. У дівчини залишилося досить небагато часу. Одна година і тринадцять хвилин. Схоже, Софія не розуміє, наскільки швидко спливає час. І не уминає магазин, де вкластися у дві тисячі гривень, буде досить складно. У-у-у! Я совсем в бюджет не попадаю. Мне всегда хотелось выглядеть красиво, ярко, дорого, но не всегда получалось потратить на это большие деньги. На ну, такую фигуру я выбрала такой другой фасон. Я выбрала пока вот такой вот. Стиль со своими сапогами. Я думаю, что я подберу что-нибудь похожее, если я остановлюсь на этом образе. В таких сутнях, зокрема, ходят больше не в Киеве, а в инших видавленных местах. Это платье для каких-то прогулок, для там выгуливания собаки, для поливания фикуса, но точно не для яркой успешной девушки, женщины, которая идет на первое свидание. Там ноль секса. Здається, вытратить 20 минут на цей магазин была не найкраща софии Софії. Тепер потрібно дуже поспішати. Совсем я не успеваю, ведь где такие скидки, было бы больше времени, боже мой. Еще один магазин. Вот, например, кожа пони. Это вот здесь к счастью, кожа пони, но все остальное? Все остальное кожа молодого дивана, как говорится. Поэтому руки прочь от этих клатчей и иди выбирай, наконец-таки, вещи красивые и сексуальные. Последние тенденции это все закрывать, все под горло, а мне есть что открыть. Ну, наконец-то я нашла хотя бы что-то, что может показать чуть-чуть, открыть мою грудь. София, как минимум, я жду от тебя, что ты снимешь свою куртку, которая ощущение, что ты поедешь на рыбалку. Я остаюсь опять-таки романтичной, я могу раздеться в ресторане. Тебе нужно что-то яркое, светлое. И мне кажется, что оно должно быть как минимум до колена. Вот ну, ну, так будет лучше. вещь, которая сверху этого платья, должна быть все-таки чуть длиннее. А так, ну, сексуально, симпатично. Я думаю, что померить такое классическое вот платье. Оно очень понравилось мне на манекене. Я не уверена, как оно будет на мне, но... Не дуже тендітна дівчина, и тому а ця сукня найбільше а, пасують для неї, щоб приховати її деякі, можливо, проблемні місця. Я считаю, что сюда нужно минимум каких-то аксессуаров, потому что платье и так дополнено всевозможными яркими элементами. Но это лучшее из того, что она все, все одевала, поэтому ну, молодец, к концу всего исправилась. Очень красивое платье, у которого есть симпатичные акценты по горлу, да, мы видим, и вот на рукавах. Ни браслетов, ничего другого не надо. Очень красиво, хорошее платье. Я определилась с выбором, и стоит, наверное, завершать наш шовинг, поэтому бегом идем делать финальную покупку. Вот, это тот магазин, в который нам надо. Вот сюда. На шляху наступный магазин и 25 хвилин часу. Очень много обуви также на танкетке, но это больше подходит девочкам с не очень большим ростом. Когда я была младше, мне казалось, что мой высокий э, рост порождает во мне только комплексы. Действительно распространенный комплекс у высоких девушек, что я слишком высокая. Забейте на него. Рост это отлично. Рост это ваш козырь. Пользуйтесь им. А не комплексуйте по этому поводу. Сейчас на самом деле я очень горжусь тем, что я высокая. Ну все, может, харе. Корей... Побежали. Софія зробила остаточний вибір. Але в чому саме дівчина з'явиться на подиуме, ми дізнаємося совсем скоро. Я определилась с образом, я готова его приобрести. Я впритык просто, я нажала на себя. И молодой человек мне посчитал, мне получается 1995 гривен. В общем, я вошла в эти 2000. 5 гривен сдачи у вас чек. Спасибо за покупку. Я уложилась в 2000 гривен. Я очень устала, потому что это были какие-то экстремальные условия шоппинга для меня. Замыть София выйдет на подиум. Девчата налаштованы досить дружелюбно. Длинные ноги, высокий рост, и мне кажется, что она их покажет или в брюках, или что-то под короткую юбку, но я бы пиджак на месте набросила. Я последний раз ходила по подиуму, когда мне было лет, наверное, 15, я принимала участие в каком-то конкурсе красоты. Ты Такой сейчас... вот образ синего чулка. Сказал, сказал зеленый шарф. И подошвы. Самую низкую ценку я жду... Наверное, от Оксаны. Почему-то мне так кажется. Может Что быть, микрошорты в пайетках э, с надписью «I'm sexy bitch»? Это порядочная девушка на выставку. Ну, правильно, выставит э, свою фигуру. А, она же не уточняла на выставку, чего, да? Хороша. Лучшая. Не сомнение. София выбрала короткую яскравую сукню, белый пиджак и белые туфли на высоких подборах. На все вытратила 1995 гривень. Финальный образ Софии мне действительно нравится больше всего. Взять белый пиджак и белые туфли отдельный респект. Як на мене, це найкращий з образів, які я бачив на Софії. По фінальній часі я можу поставити їй 8. якщо забуду про те, що вона намагалася одягати на себе до этого. Цікаво, чи вдасться їй вразити суперниць? Отже, оцінки. 7. Юбка очень короткая. Я местами даже ну, видно было те части, которые не должны были быть видны. Висим? Очень весенний образ и очень, очень-очень до свидания. Девять. я поставила «Девять» за то, что я абсолютно не ожидала от нее такого выбора. Белый пиджак идеально подчеркивает талию, грудь. Поэтому такой высокий балл. Она умничка, она это заслужила, она старалась. Загальна сума балів Софії 24. і це на три бали більше ніж вчора отримала Настя. Таким чином, у Софії з'являється серйозний шанс отримати титул богиня шопінгу, і грошовий приз 5 тисяч гривень. Але за правилами нашої програми наприкінці тижня до загальної суми балів дівчат додається оцінка фешн-експерта, який суттєво може змінити ситуацію. Я не переживаю по поводу оцінок. Якщо я, допустим, стану вибідіницею, то всіх обов'язково візьму з собою на шопінг. А вже завтра на шопінг вирушить Оксана. Вона прекрасно орієнтується в брендах і навіть в незнайомих магазинах почувається як вдома. Если вы купили платье и не знаете, с чем его носить, если вы не знаете, что выбрать на важное для вас событие, задавайте все вопросы лично мне в моем блоге на странице Богиня Шопинга в Фейсбуке.